Всем привет! Сегодня будем делать опять холодильник. Называется Атлант. Двухкамерный. Предположительно у него вышел из строя компрессор. Вернее, точно вышел из строя компрессор. Запускается и глохнет сразу. Так, сейчас проверим, есть ли там фреон. Все равно контур будем перепаивать. Так, фреон есть. Будем устанавливать компрессор вот с такого Samsung. Есть 134 фреон. Мощность двигателя 160. Атлант 160. А здесь должна быть наклеечка. Фу, как же он воняет. Почему вот этот не делаем? Потому что он воняет. Ему всего несколько лет. Этот тоже на 134 фреоне. Мощность у него неизвестно какая. Ну, гуглить не буду. Примерно такая же, скорее всего. Так, сейчас все это снимем. И будем перепаивать отсюда. Снимем компрессор, этот поставим сюда. Поехали. Если сюда питание цепить, то будет работать. Ну-ка проверим. Все отлично. Теперь снимаем этот компрессор. Какой срач, сука. Так,
Теперь все это нафиг снимаем. Так. Этот обрезать.
Так, запаяли отлично. Вакуумируем. Пробуем. Заработало. Нифига себе, угадал. Ну, наверное, разницы никакой не должно быть. Так. Добавляем фреона. На глаз. Вот здесь надо было, по идее, какое-нибудь кольцо сделать, чтобы, если вибрации будут, они гасились. Но эта хрень вся изогнутая. Я думаю, что пойдет и так. Так, колхозим дальше. Так, горелка. Красота. Так, чашку. Ну, чашка. Не залезет родная чашка. А от атланта залезет. Только не зафиксируется.
отлично. Все, компрессор установлен, заправлен. Даже вот только что отключился, даже не нагрелся. Коробочка это пригодилась от Samsung. Все встало как родное на Атлант. В холодильнике 4 и 3. В морозилке 23, 22. Ну, сейчас еще ящики подберу для этого холодильника, и все. Все, всем пока.